Ну что, я проснулся. Доброе утро. Я вот проснулся, конечно, от того, что я волнуюсь, переживаю насчет того, что двигатель Мерседеса, когда проблема номер один. Почему это будет? Идемте. Надо пойти посмотреть, я вам проведу маленькую экскурсию. Свет потушу только. Так. Ладно. Я снова ощупь. Подожди. Как вы думаете, делаем ставки? Заведется Мерседес или не заведется сегодня с утра? Так, идем сейчас познакомиться с начальством немножко еще. На улице дождь. На улице дождь, как же быть, блядь, только если Мерседес не заведется. Ну, хотите, давайте подождем. Мерседес запаркован за углом. А, да, я, кстати говоря, вот, наверное, видите, что сейчас как бы довольно пасмурная погода, а я не мог уснуть, поэтому я вскочил и решил, что надо срочно завести Мерседес и гнать на работу. Вот такой трудоголик. Не дай бог, что бегал на работу и занялся чем-то полезным, потому что опять, блядь, приеду, блядь, начну, блядь, тупить ЖЖ, с Ментем по скайпу там переписываться, Ёлику в Google только писать что-нибудь, когда Craigslist дрочить. Короче, много чего есть делать, чтобы только не работать. Но надо работать, конечно, потому что, блядь, проект надо сдать, и горит срок, а я ничего так не успеваю что-то делать. Все запора везде. Ничего. Как вам нью-джерсийское утро? Люди едут на работу уже, наверное. А, кстати, я хотел сказать, что в BMW я бесплатно получил вот такую штуку, которая называется Flyers, или как так. Это, не знаю, что она стоит копейки, то есть просто... Она мне как раз пригодится, потому что в Мерседесе, когда меняешь памп, то надо бензиновую линию немножко заглушить будет. А так у меня будет возможность ее приглушить, чтобы она не текла, либо текла мало. Видели? Не видели? Машина делала левый поворот, а в это время я переходил дорогу как раз туда, куда она поворачивала.
И я не уступил дорогу, потому что я не обязан уступать дорогу. А она мне обязана уступить дорогу, к сожалению. Так что не повезло вот ей. Все стоят в пробке, блядь. Обратите внимание, я иду, вот автобус, там микро, ну, школьный автобус впереди меня, как раз тот автобус, который был возле меня, когда я вышел. Он милиционер стоит. Так что я вам покажу сейчас. Наша полиция нас бережет. Дядя полицейский перевел меня через дорогу. Наверное. Замечу ваше внимание, что вот там, я не вижу, видите вы, лето там вот скулбас, вон его огни видны красные, там торчат 3 штучки красненьких. И он от меня уходит в отрыв. Кстати, какая тут давка. Я обычно приезжаю позже на работу. Сейчас где-то, наверное, там, не знаю, 7:30, в районе 8. А, это вот, какая пробка, блядь, стою, всех куда-то ехать, блядь. Когда я приезжаю, здесь пусто уже. Ладно. И внимание, что за машина стоит, это вот, на парковке. Как вы думаете? Правильно, Мерседес. Самый главный работник это я. Не покидал. Чего не покидал, если надо завести его сначала еще. Так, ключики. Так, кстати, я разобрался, как работает кнопка. Надо так сделать. Оп, она открывается легко и просто. Так. Инструмент сюда. Инструмент. Также замок пару раз пощелкать, это он почему-то работает. Ну что, попробуем завести. Давайте посмотрим, что там получится. Ключ. Ключ нужен. Ну, короче, вот так он ни хера не заводится. Не заводится ни хера, да? Давайте закроем его. Так, закрыт. Красивый Мерседес, конечно. Я стал на его фоне, чтобы было видно. Но, блядь, заебал. Заебал, что не заводится. Это, конечно, самая, блядь, высокая машина, когда не заводится. Но, что мы скажем дружно? Мы скажем, да пошел ты нахуй, блядь, Мерседес. Потому что я, как самый примерный работник, запарковался возле работы уже. Поэтому пойдем на работу сейчас. Вы не подумайте, я просто на самом деле пошел кинуть инструмент в машину, чтобы он в офисе не валялся. Потому что в офисе с инструментом мне тут делать нечего.
Ну что, вы скажете, какова мораль этой басни? Зачем я это вообще видео снял и какая вам польза от него? Что я скажу? Сейчас немного жарко. Видео, сей опыт предназначался именно для того, чтобы показать вам, что незаводящийся Мерседес легко компенсируется незамужним моим положением, не женатым моим положением. Почему не замужним, не знаю. Что тем, что я не женат. И могу ночевать прямо через дорогу от работы в гостях. То есть, что очень, мне кажется, выгодно, полезно и здорово. Видели? Вы читали, как я проснулся, пошел на работу и дошел до работы. И Мерседес не нужен, и вообще ни хера не нужно, блядь, пришел, сел, работай. Вот так вот. Ну все, давайте, сейчас вам залью это видео, пришлю в e-mail. Пока.